Просто зараз я хочу попросити вас відволіктись від нагальних питань трішки і глянути наскільки людина як взагалі можна здійснити мрію людини, яка у нас ще була нічні ще раз. Просто як у людей здійснюється мрія. Давайте глянемо сюжет і згадаємо, як же ж вона виглядає. Привіт! мене зовут Яна Шийка. Я дві тижні назад виграла цей замічательний автомобіль. Серии и 5 в программе «Ранковик Курасаны. И хочу поделиться своими впечатлениями о нем. Ну вот огромная машина, такой формы красивой, похоже на представительский такой класс, такой как огромный белоснежный корабль. Интерьер машины очень тоже привлекательный, красивая отделка. Везде хронированные вот вставочки. Машина очень комфортабельная. Сиденье настолько мягкое и высоко, высоко расположено, что ты чувствуешь себя, вот, ну, как в джипе, наверное, на кресле каком-то троне. Магнитофон очень громкий. Можно даже дискотеку здесь проводить. Много места и такой звук хороший. Обогрев зеркал есть кондиционер есть. Здесь очень много всяких кармашков. То есть очень удобно, особенно для женщин, там всякие помадки положить, пудреницы, всякие расчесочки. Руль хороший, удобный, то есть крутить его тоже приятно. И здесь есть бортовой компьютер. Можно посмотреть мгновенный расход топлива, можно посмотреть средний расход топлива. Вот он. Все, что нужно водителю, в этом бортовом компьютере в принципе есть необходимое. Очень удобна Это регулировка электронных зеркал. Ну, в принципе, вот все сделано для комфорта водителя. Моя маленькая мечта осуществилась, и теперь у меня такая классная машина есть, красивая внешне и очень легкая в управлении. Спасибо огромное! программе Ранкови Курасаны. -у. -у, -у. Пожалуйста, пожалуйста Я на шийка. Будь спа ласка, спасіба мала. Хоч би э, бутилку передалі, а Завтра. то ПОЛНО, Завтра. А арі. От Завтра. зараз зараз і скажуть нам глядачі за бутилку. Завтра ми покажемо ще один сюжет про Яну і її новий автомобіль. Яна не розкаже наскільки авто гарно маневрує. Ось так відписалися наші глядачі.